году я участвовала во втором республиканском конкурсе среди девушек-лидеров общественных организаций «Мисс Молодежь 2013», где с достоинством представила свою страну и получила титул «Мисс зрительских симпатий». Узнав о конкурсе школы, я заинтересовалась, так как стремлюсь к большему и не останавливаюсь на достигнутом. Отличительной чертой моего характера является патриотизм. С самого детства нас учат любви к родине. Что же для нас всех значит Родина? Родина – это неотъемлемая часть человека. И сегодня мне хотелось бы окунуться в путешествие по просторам родной земли Армении. Прошу ваше внимание на экран. Я участвую на конкурсе «Мисс школы», и мне надо визитку подготовить. Я вот решила представить страну Армению. Счастливого пути! Уважаемые пассажиры, наш рейс совершил посадку в городе Ереван. Температура воздуха 38 градусов выше нуля. 11 часов 20 минут в полете, и нас встречает солнечная Армения. Выходим из самолета, и в лицо сразу бросается поток горячего южного воздуха, а солнце такое, что ослепляет. Нет сомнений, мы в Ереване. Армения – это страна чудес. Если спросят меня, где на нашей планете можно встретить больше чудес, я бы назвал прежде всего Армению. Поневоле поражаешься, что в таком небольшом уголке мира можно встретить такие памятники и таких людей, которые могут стать украшением и гордостью всего мира. Трижды будь прославлена земля армянская, колыбель талантов, колыбель великих свершений. Ракуэл Кент. Ни одна страна в мире за свою историю не имела так много столиц, как Армения. Их было 13. Ереван – 13-я столица земли армянской, один из древнейших городов мира. Страна камня, как называют Армению, это настоящий музей под открытым небом и в отношении природы, и в отношении искусства. Страна, открытая для всех, кто не боится дальних дорог, кто готов сойти с асфальта, чтобы подняться на гору или спуститься в труднодоступное ущелье. Для путешественника в Армении привлекательно то, что за малый срок на малой территории он может ощутить ход тысячелетий и войти в контакт с прошлым и современностью. Армения – прекрасная страна гор и солнца, которую Байрон считал удивительным уголком земли, переполненным чудесами, и одной из них – голубоглазая красавица Армении – озеро Севан. Это чудо природы, соседствующее в небом, самое красивое из высокогорных озер, расположено в громадной чаще гор. Вода его прозрачна и чиста, по преданию, из него пили только звезды и боги. В ряду армянских традиционных праздников Вартавар – это, безусловно, самый большой летний праздник, один из главных праздников армянской церкви и одно из самых любимых в народе. В этот день принято обливать водой. Праздник начинается с самого раннего утра. Все поливают друг друга водой, кто из чего может, невзирая при этом на возраст, пол и общественное положение. Обижаться или проявлять недовольство нельзя, потому что считается, что в этот день вода обладает целебной силой. Площадь Республики – центральная площадь города, созданная по проекту архитектора Александра Таманяна в 1926 году и до 1991 года носившая имя Ленина. Площадь знаменита своей монументальной архитектурой в глубоко национальном стиле. В последнее время новые поющие фонтаны на площади Республики тоже пополнили список полюбившихся всем достопримечательностей Армении. Спасибо за внимание.
воспоминаний. Очень трудно сейчас вспомнить самое яркое воспоминание, но я вам скажу, что у меня было беззаботное, яркое детство, так как я провела ее с моей сестренкой, Гоняшкой, которую безумно люблю. И мы очень редко бываем на расстоянии, но когда между нами огромное расстояние, мы чувствуем друг друга. Она половинка меня, она часть моей души. И она находится сейчас в этом зале и поддерживает меня. Сестренка, я тебя очень сильно люблю. Спасибо за внимание. Если классно, Come get a little closer and bite me in la boca. Oh, yeah, papi, you're like a mocha. Come get a little closer.
Школа 2014, ученица 10 В класса